하나님의 음성을 듣는 귀중한 시간 되시기를 바랍니다. Желаю, чтобы это было временем, когда вы можете услышать Божий драгоценный голос. 하나님 앞에 쓰임 받았던 사람들은 특징이 있어요. Люди, которые были использованы Богом, есть особенная характеристика в них. 굉장히 삶이 훌륭하거나 그러지는 않습니다. Это не говорится то, что у них жизнь какая-то была особая. 또 굉장히 능력이 뛰어나거나 똑똑하거나 그렇지도 않습니다. И не было ли каких-то особенных способностей, или они не были такие умными людьми. 인간적인 기준으로 볼 때 그 어떤 것도 하나님 쓰시는 일꾼의 기준이 없어요. Если посмотреть даже с Божьей точки зрения, а точнее с человеческой точки зрения, нету ничего такого особенного, что вы могли бы его использовать. 하나님 앞에 쓰임 받았던 사람들은요, 딱 한 가지입니다. Люди, которые были использованы Богом, только было одно. 하나님이 마음에 들어 하셨어요. Богу они нравились. 거기에 대해서는 누구도 시비 걸 수가 없습니다. И насчет этого никто не может сказать что-то. 주인이 쓰시겠다는데 Говорит хозяин, что будет использовать это. 다른 사람 아무리 떠들어봐야 소용없어요. Другой бы как бы ни говорил бы, чтобы, ничего не получится. 도자기를 만드는 사람 있잖아요. Есть же люди, например, которые делают, например, вазу какую-то. 도자기를 흙을 가지고 만든단 말이에요. И эту вазу, получается, делают из гнилы. 그 흙이 고령토인데 해석 못할 거예요. 어쨌든 흙을 가지고 만들어. 도자기 Получается, из 만들 때. гнилы начинают делать эту вазу. 근데 이 사람이 흙을 가지고 도자기를 만드는데 어떤 모양의 어떤 도자기를 만들 것인가 아무도 시비 걸 수가 없어. Вазу либо кувшин, получается. И какую он форму сделает или какой дизайн он сделает, никто не будет ничего претензий говорить. 내가 이러이러한 그릇을 만들겠다는데 누가 거기다 시비를 걸어요? Тот, который делает его, он хочет сам, получается, сделать такую форму, получается, этого кувшина, и кто может о чем-то что-то ибо говорить? 그러면은 도자기 만드는 사람이 뭘 만들 것이냐? Что он будет делать из этого? 그건 자기 마음이야. Это как он захочет. 여러분 이거를 인정하는 게 하나님 주권을 인정하는 거예요. И когда ты это принимаешь, другими словами можно сказать, что это есть Божий суверенитет. 거기에다 대고 이런저런 자기 주장을 말하는 사람은 참 어리석은 사람이에요. И очень глупые люди, которые насчет этого начинают говорить какие-то разные слова. 더군다나 하나님이 어떤 분입니까? Тем более Бог какой это? 창조주이시잖아요. Он Бог-творец. 만왕의 왕이잖아요. Он, получается, царь царей. 전 세계 모든 것을 움직이시는 분이잖아요. Это тот, который движет весь этим миром. 그분이 쓰시겠다는데. И он говорит, что он будет использовать это. 그래서 참 다행이죠. И очень даже слава Богу. 훌륭한 사람을 쓰시겠다 그러면 우리 훌륭한 사람 되려고 노력해야 돼. Если он бы хотел бы использовать каких-то великих людей, тогда мы бы должны были быть великими. 깨끗한 사람을 쓰겠다 그러면은 이미 더럽혀진 사람은 어떻게 해? 소망이 없잖아요. Если бы он бы хотел использовать таких людей чистых, тогда мы уже были загрязнены, тогда бы он бы нас вообще не использовал. 하나님은 천만다행으로 인간적인 기준을 우리에게 말하지 않습니다. Но слава Богу, что Бог, Он не говорит нам, получается, человеческим стандартам. 좀 더 실감나게 말씀드린다면 하나님은 누구든지 쓰시기를 원하십니다. Другими словами сказать, то, что Бог, Он желает всех использовать. 하나님 마음에 들기만 하면 돼요. Достаточно, чтобы мы нравились Ему. 그러면 어떻게 하면 하나님 마음에 들 것이냐? Тогда как нужно сделать так, чтобы мы понравились Ему? 저는 그 답을 3년 전에 찾았어요. Я этот ответ нашел 3 года тому назад. 하나님이 이렇게 하면 쓰시겠구나. 그게 이제 보이더라고요. Бог, если я сделаю так, скорее всего, Бог будет использовать меня. Я начал это видеть. 그거는 의외로 간단하더라고요. И я понял, что это очень даже просто. 내가 죽으면 되는구나. Достаточно мне просто умереть. 내가 진짜 거짓말 안 하고 성삼위 하나님께 집중하기만 하면 되는구나. Мне действительно не врать, а действительно триединому Богу сосредотачиваться. Это достаточно. 나는 정말 아무것도 할 수 없다라고 하나님 앞에 빨리 항복하면 되는구나. Нужно мне быстрее сдаться перед Богом, сказать, что я ничего не могу сделать. 여러분 그렇게 될 때 어떤 일이 일어나느냐? И тогда какие дела будут происходить? 다른 때는 절대 안 일어나요. В других временах такое не происходит. 하나님 나라의 일이 일어나요. Происходят дела Божьего Царства. 요 하나님 나라의 일이 일어나야 첫 번째로 사탄의 세력이 꺾여요. Должны происходить дела Божьего Царства, чтобы сокрушили силы сатаны. 이렇게 돼야 현장에 전도와
선교의 일이 일어나요. Тогда на местах будут происходить дела проповедования и миссионерства. 그리고 여기에 이 만남의 축복이 여기서 일어나요. И также здесь происходит благословение встреч. 그래서 여기에서 진짜 절대 제자가 발견되어집니다. И тут выявляются настоящие, абсолютные ученики. 그리고 이렇게 돼야만 우리에게 찾아오는 게 시간과 공간을 초월하는 일이 이때 일어납니다. И тогда происходят такие дела, которые превосходят наше времени и наше пространство. 그리고 전에도 없고 후에도 없던 전례가 없는 전무후무의 일이 일어나요. И происходят такие дела, которые не бывали раньше, никогда даже и не будут в будущем. 여러분 이것이 우리에게 25시의 일로 일어난단 말이죠. И это происходит как дела 25 часов. 여러분 이게 하나님 나라의 일이에요. Это есть дела Божьего Царства. 이게 사실은 하나님 나라의 일이 이게 어마어마한 거란 말이에요. И знаете, если честно, дела Божьего Царства, они огроменные. 여러분 이 엄청난 사탄의 권세를 꺾고 진짜 전도 선교가 되어진단 말이에요. И действительно, сокрушаются силы сатаны, и происходит проповедание миссионерства. 그리고 시공 초월과 전무후무의 일이 일어나요. И происходят дела превосхождения времени и пространства, и дела, которые не были никогда и не будут в дальнейшем. 이걸 어떻게 인간의 노력으로 하냐 말이죠. Как это возможно будет сделать человеческой силой? 이게 어떻게 인간의 능력으로 되어지냐 말이죠. Как это получится силой или способностью 이거는 человека? 죽었다 깨어나도 이런 일은 일어날 수가 없어. Такие дела вообще не могут происходить в 근데 жизни. 반드시 이런 일이 일어나야만 세계복음화가 돼. Но такие дела должны непременно произойти, чтобы была евангелизация всего мира. 저는 이거를 하나님의 은혜로 이제 알게 하셨잖아요. Я по Божьей благодати осознал это. 우리 성도들은 다 알고 계시단 И 말이에요. вы тоже, наши прихожане, знаете об этом. 여러분 이 하나님 나라의 일이 여러분들 삶 가운데 일어나야 돼. И дела Божьего Царствия должны происходить в вашей же жизни. 우리 렘넌트들의 학업에 이 일이 일어나야 돼요. Эти должны дела происходить в наших ремнатов, в их учебах. 우리 성도들의 업의 현장에서 이 일을 체험해야 돼요. И вы должны также использовать, также испытать это в работе своей. 당연히 교회 내에 이런 하나님 나라의 일이 계속 나타나야 됩니다. И, естественно, такие дела должны происходить внутри церкви. 그리고 세계 선교 현장에서 이 일이 일어나야 됩니다. И непременно на местах, действиях, на миссионерской деятельности по всему 성전 миру. 건축을 한다. 그때 이 일이 일어나지 않으면 안 돼요. Когда делаешь строительство храма, нельзя, чтобы не происходили такие дела. 여러분 이 일이 어떻게 일어납니까? Как такие дела могут произойти? 나만의 비밀의 장소, 시간 요게 딱 있어야 돼. Нужно найти место и время моего личного пространства. 여러분 이 시간을 나만의 비밀이 있는지를 저는 사람들한테 물어보고 싶어요. Где есть же так и молитва. Я даже хочу спросить у людей, есть ли такое время и пространство, где вы можете молиться лично? 나만의 비밀의 시간과 장소가 있다면은 다 끝난 겁니다. Если есть у вас такая тайна, личная тайна, тогда всему покончено. 이게 없으면은 몸부림쳐야 돼요. Если нету этого, тогда вам нужно очень стараться. 이게 없으면은 내 능력 이상의 것은 안 나타납니다. Если не будет этого, тогда больше моих способностей ничего не будет 우리가 происходить. 최선을 다해서 노력하고 애를 써야 되겠죠. Мы должны, конечно, со всей силой трудиться и стараться. 그러면은 그 정도의 일은 일어납니다. Тогда, да, произойдут такие же и результаты. 근데 이런 일은 미안하지만은 절대로 죽어도 영원히 1초도 일어나지 않습니다. Но простите меня, вот такие дела ни в коем случае, даже если вы умрете, даже не на секунду, и вечно не произойдут. 그래서 저는 몸부림치는 거 지금은 안 합니다. И поэтому сейчас, если честно, так сильно я чего-то не стараюсь делать. 지금 우리 성전 건축 진행하고 있잖아요. Сейчас, в данный момент, мы делаем строительство 저는 храма. 계속 일일이 하나하나 체크하지 않습니다. Я не проверяю все каждый момент. 체크하면 또 뭐 하겠습니까? Если даже ты будешь проверять, и что? 체크를 해봤더니 돈이 모자라. Проверил и узнал, что нет денег. 그러면 내 주제에 내가 할 게 없잖아요. тогда 내가 그럼 뭐 돈 빌리러 다닙니까? Что я могу сделать, что пойти мне занимать денег? 어떻게 진행되는지 뭐 알고는 있죠.
Как происходит этот процесс, я знаю. 근데 세밀하게 그거 알기 위해서 자주 내가 회의를 소집하고 이것저것 점검하고 그다음에 이것저것 지시하고 저는 그럴 마음이 없어요. Но чтобы каждый раз знать об этом, делать собрания, постоянно проверку делать, у меня даже нет таких желаний. 그렇게 해서 될 것 같으면 기도 안 해도 돼요. Если так бы было бы, тогда даже не нужно молиться 우리 вообще. 건축위원들 너무나 잘하시는데 뭐. Потому что все остальные люди хорошо они 최선을 делают. 다해서 하면 되죠. И да, усердно все это делать хорошо. 근데 25시에 일은 안 일어나잖아. Но не произойдут дела 25 часов. 그래서 저는 우리 건축위원들이 수고하시는 거 잘 알고 있습니다. И те, которые занимаются строительством храма, я знаю, что они трудятся очень 내가 хорошо. 그분들을 최고로 돕고 그분들에게 최고로 힘을 줄 수 있는 거 저는 산에 가는 겁니다. И для них, чтобы дать наилучшую помощь, наилучшую поддержку, это для меня получается, чтобы я шел на 이게 гору. 얼마나 엄청난 비밀인지 나중에 다 아시게 될 겁니다. Вы потом поймете, насколько это есть большая тайна молитвы. 저는 그래서 틈만 나면은 제가 할 거는 그거밖에 없다. И каждый раз, когда я понимаю, что что-то нужно сделать, я делаю только это. 우리 렘넌트들을 저는 제가 얼마나 사랑하는지 여러분들은 아실 겁니다. Наши ремнанты, вы знаете, насколько я вас люблю. 내가 우리 렘넌트들을 진짜 사랑한다는 증거는 내가 산에 가는 수밖에 없다. И то, что свидетельство того, что я их очень люблю, это мне достаточно просто идти на гору. 그렇지 않다면 렘넌트 사랑하는 거 아니에요. Если это не так, тогда это не означает, что я их люблю. 사랑한다고 해도 아이들에게 25시가 안 일어나. Если я даже их люблю, не произойдут дела 25 часов этим детям. 세계 선교를 위해서 이런저런 계획을 많이 세워야 되겠죠. Ради миссионерской деятельности по всему миру нужно разные планы составлять. 근데 저는 나 혼자만의 비밀의 시간과 장소에서 선교에 대한 모든 걸 하나님이 다 알게 하십니다. Но Бог мне дает весь ответ, получается, когда я имею свою тайну вот, молитвы, и в это время, и в это пространство Он мне все осознает, дает 여러분, осознание. 모세가 이제 중요한 사역을 해요. Моисей делает очень важное служение. 근데 그 대상이 바로 왕이에요. Но это, получается, он должен стоять перед фараоном. 그리고 그 막강한 애굽 사람들이에요. И люди, получается, египтяне были. 그리고 이스라엘 사람들은 모세의 말에 별로 귀를 기울이질 않아. А израильтяне, так сказать, что они, в принципе, не так уж и слушались Моисея. 오히려 이런저런 자기 주장들이 되게 많아요. Наоборот, было очень много своих оправданий, своих мыслей. 심지어는 모세에게 돌을 들 때도 되게 많았어요. Очень много было таких случаев, что даже они собирались кинуть камнями Моисею. 원망불평이 되게 많단 말이에요. Очень много было роптания, недовольств. 이때 모세가 한 일은 한 가지입니다. И тогда Моисей делал только одно. 모세가 여호와 앞에 엎드린지라. Моисей преклонил колени перед Иегова. 그게 여러분 출애굽의 비밀이에요. Это есть тайна исхода. 어떤 훌륭한 목사가 출애굽을 그렇게 시키겠습니까? Какой великий пастор сделает такой исход? 어떤 신학 박사가 그걸 하겠냐 말이죠. Какой профессор или какой там, получается, теорист, он сможет там 여러분들이 сделать исход? 여러분들 가정의 가장이잖아요. Вы же в вашей семье же также главный человек. 또 여러분들은 주일학교 교사잖아요. И также вы же учителя, получается, воскресной школы. 여러분들은 현장의 영적 사령관이란 말이에요. И также вы на местах являетесь духовными стражами. 어떻게 할 겁니까? Ну как вы будете 열심히 делать? 하면 되겠습니까? Усердно получится? 여호와 앞에 엎드린지라 이것만 하시면 돼요. Преклоните колени перед Иегова. 진짜로 그렇습니다. Действительно, это так. 그렇게 될 때 이게 일어나는 것들이요. 이 하나님 тогда 나라의 일. Происходит вот это, действие Божьего Царства. 여러분 오늘 성경의 베드로는요. 바울과 함께 아포슬 뭐야 이게 만났을 어쨌든 사도행전의 두 축이에요. Можно тут увидеть апостолов также в этих Павла и Петра. 얼마나 중요합니까? Петр и Павел. Насколько они важны были людьми? 근데 베드로 아무것도 아닌 사람이에요. Но Петр, на самом деле, он никто. 그냥 갈릴리 어부야. Просто он, получается, рыболов. 어부가 뭐 할 줄 아는 게 뭐가 있겠습니까? Что он может делать особенного? 고기 잡는 것밖에 없잖아요. Просто ловить рыбу. 그게 24잖아요. И для него это было 24. 고기 못 잡으면 또 염려 24 해야 되잖아. Но если не будет ловить рыбу, тогда он, наверное, бы переживал также 그 24. 인생이 그 이상도 이하도 아니에요. И эта жизнь не больше и не меньше. 바울은 또 누굽니까? А Павел кто? 훌륭한 사람이야. Великий человек, может быть. 근데 교만한 사람이야. Но и также и 뭐 высокомерный. 자랑할 게 되게 많아요. Очень много было
было такого, что он хвастался многим. 여러분, 하나님은 이렇게 훌륭한 사람도 쓰고 모자라는 사람도 써요. Бог использует человека, который в недостатке, и также человека, который в достатке. 근데 둘 다 공통점이 있습니다. Но есть особенная характеристика этих двух людей. 둘 다 하나님 앞에 항복한 사람이야. Эти два человека, которые сдались перед Богом. 주여 나를 떠나소서 나는 죄인으로소이다. Господь, я грешник. 우리 지난주에 살펴봤잖아요. На прошлой неделе мы это рассмотрели. 바울은 뭐냐? А Павел кто? 내가 갖고 있고 내가 자랑했던 모든 거는 배설물이다. Все, что я имею, все, что я обрел, я почитаю все за ссор. 나는 그야말로 nothing이고 impossible이다. Я есть nothing, и я есть impossible. 이 두 사람을 하나님은 사도행전의 양대 축으로 사용을 하셨습니다. И можно увидеть деяние, также Господь вот использовал этих людей. 여러분 그렇다면은 이렇게 베드로처럼 못 배우고 별거 아닌 사람도 쓰임 받을 수 있고 훌륭한 사람도 쓰임 받을 수 있다. И можно увидеть то, что те люди, которые даже ничего не имели, Бог использовал, и также тех людей, которые имели, тоже использовал. 이 베드로 같은 경우 예루살렘 교회의 지도자예요. И в таких случаях, как Петр, получается, он был руководителем Иерусалимской церкви. 이 예루살렘 교회의 가장 중요한 대표란 말이에요. Был очень важным руководителем Иерусалимской церкви. 이 예루살렘 교회를 초대교회다 이렇게 얘기하는 거예요. И также говорят, это и есть первоапостольская церковь. 초대교회 그러면 주로 예루살렘 교회를 얘기하는 거죠. Когда говорят первоапостольская церковь, мы сразу понимаем, что это есть Иерусалимская церковь. 또는 마가다락방 교회다 이렇게 얘기할 수 있어요. Также можно сказать, это есть горница Марка. 이 마가다락방에서 처음으로 교회가 이제 시작이 된 거예요. Горница Марка впервые началась церковь. 여기에 첫 번째 지도자가 베드로입니다. И первый руководитель это был Петр. 천주교에서는 베드로가 주는 그리스도시요 고백했기 때문에 또 너는 반석이다. 내가 이 반석 위에 내 교회를 세울 거다 이렇게 얘기했잖아요. В христианской церкви там говорят то, что ты есть камень, и на сё камне я поставлю церковь мою. 그래서 베드로를 초대 교황이다 이렇게 이제 얘기를 해요. И поэтому говорят, что он является, получается, один из больших руководителей первоапостольской церкви. 이번에 교황이 새로 또 선출됐잖아요. В этот раз можно увидеть то, что еще одного тоже 그 교황이 назначили. 이제 미국 사람인데 미국 사람이 교황된 거는 최초예요. Получается, какого папу, да, вот этого религиозного, когда назначают, в этот раз назначили американского человека. 더군다나 역대급으로 나이가 너무 어려. И можно увидеть то, что он был очень молодой. 그러니까 Назначили 60대밖에 안 очень 돼요. молодого человека. 원래 최하 80대 막 이렇거든요, 보통. Обычно назначают, получается, больше 80 лет. В этот раз назначили 60 лет ему, короче. 난 왜 교황을 꼭 늙어 죽을 때 다 된 사람을 맨날 교황으로 세우는지 몰라요. 언제든지 그랬거든요, 언제든지. Всегда там, когда ставят там римского папу, да, когда ставят, всегда 근데 постоянно 지금은 старого 너무 человека 새파랗게 젊은 ставили. 청년을 세웠어요. А сейчас поставили очень молодого человека, так 예, скажем. 65세까지 청년이라고 유엔에서 그 기준을 얘기했었어요. Говорят, то, что молодой человек это до 65 лет. 그리고 75세, 80세까지가 장년이에요. И 75 лет, 80 лет все равно считается как 그러니까 молодой. 우리 어른 여러분들은 거의 청년급에 해당이 돼. Так что вы все взрослые люди, которые здесь находитесь, вы все молодые еще. 베드로가 초대 교황이다 아니다. 중요하지도 않고 말할 필요도 없습니다. И поэтому тут даже не нужно говорить, что он назначен был как папой, получается, религии, Петр первой апостольской церкви или нет. Об этом даже можно не говорить. 마가다락방에 120명이 모였어요. Горница Марка собрались 120 человек. 이 120명이 모였는데 여기에 베드로가 포함이 돼 있는 거예요. 120 человек собрались, и там же включается Петр. 그리고 여기에 representative, 대표자. 이 이따- 베드로가요. Представителем он является. 이 베드로가 120명 앞에서 이제 설교를 합니다. И он, получается, стоит и проповедь ведет среди 120 человек. 예, proclaim. 그냥 설교하는 게 아니고요. 강력한 메시지를 해요. Не просто проповедит, он ведет конкретную, очень сильную проповедь. ведет. 얼마나 강력한 메시지를 하느냐? Насколько это была церемония, так скажем, проповеди сильная. 이스라엘 전체를 책망하는 메시지도 해요. Он иногда даже говорит такие послания, которые всей, получается, Израилю говорит. 저도 이제 가끔 저도 모르게 한국 교회, 세계 교회
어쨌든 지금 틀리다라고 이제 이렇게 비슷하게 얘기할 때가 있잖아요. Иногда же вы, наверное, замечали то, что я говорю, например, то, что внутри церкви Южной Кореи, по всему миру церкви неправильно, например, служение там ведут. 맞는 말이기는 하지만은 물론 저 조심해서 해야 되겠다. 이제 이런 생각은 들어요. Вроде бы кажется, что это правильно, но я и также и думаю, что нужно быть осторожной к таким 왜냐면 그거 словам. 갖고 이제 시비 거는 사람이 있을 수 있으니까는. Почему могут придираться к таким словам потом? 베드로는 어느 정도로 얘기하냐? А Петр насколько говорит это? 너희가 십자가에 못 박혀 죽게 한 이 예수를 하나님이 그리스도가 되게 하셨다. Того Иисуса, которого вы распяли на кресте, сделал так, чтобы он был Христом Господь. 너네 이스라엘이 예수를 죽였다. Израиль убил Иисуса. 얼마나 여러분 이스라엘이 열받는 말입니까? Представьте, это такие страшные слова, которые злят, получается, Израиль. 그러면서 이제 이 베드로는요 굉장히 시대적인 메시지를 하는 거예요. И Петр говорит такое эпохальное послание. 근데 베드로가 그런 사람이 Но 아니거든요. Петр не был таким человеком. 그렇게 많이 배운 사람이 아니란 말이에요. Он не был человеком, который бы учился бы или знал много. 그렇게 많은 사람들 앞에 죽음을 두려워하지 않고 담대한 그런 사람 아니에요. И он не такой смелый человек, чтобы не боясь там смерти. 베드로는 한편으로는 되게 연약한 사람이에요. С другой стороны, можно сказать, что Петр, он очень был слабым человеком. 또 겁이 되게 많은 사람이에요. Очень боялся многого 또 чего. 굉장히 치사하고 야비하고 비겁한 사람이야. Страха было много, и также он очень много даже, знаете, делал не очень хорошие такие дела. 예수를 모른다고 이렇게 부인할 정도로. Настолько, что он даже мог говорить, что я не знаю Иисуса. 그리고 되게 잘난 체도 많이 해. 잘나지도 않았으면서. И даже иногда он даже хвастался, несмотря на то, что нечем было ему 그래서 хвастаться. 다른 사람은 다 주를 버려도 나는 안 버리겠다 이렇게 막 호언장담을 하고. Потом там говорит, что если даже все покинут Господа, я буду все равно вместе с Господом. 그리고 뭐 예수님 앞에서도 얼마나 이 잘난 체를 많이 하는지. И перед Иисусом так хвастался очень много 또 даже. 헛소리도 되게 많이 И 해요. очень много говорил таких пустых, 예수님 십자가 지면 안 된다고 헛소리 하고요. странных слов, там, то, что Иисус тебе 초막 нельзя 3개 напрячь, 짓자고 또 헛소리 하고요. на кресте распять, нельзя там, чтобы давай сделаем тебе 3 кущи. 내 발을 절대 씻기지 못합니다. 이것도 헛소리 하죠. Потом говорят, чтобы нельзя, чтобы там ноги мыли. 근데 그 베드로가 이제는 굉장히 담대하게 이 메시지를 선포하는 사람이 됐어요. Но Петр потом становится таким человеком, который очень смело говорит проповедь. 이렇게 해서 3,000 제자가 일어납니다. Потом происходит что? 3000 учеников. 3,000 신도 이렇게 돼 있는데 이 영어 성경에 보니까는요 3,000명의 그냥 3,000명이 더해졌다 이렇게 됐어요. Говорится прибавление 3000 верующих, но в английской Библии говорится умножились до 3000 и более. 근데 이 사람들이 베드로의 메시지를 듣고 세례받은 사람이에요. Но эти люди, которые услышали послание от Петра и получили крещение. 그래서 저는 이거를 3,000 제자라고 하는 게 더 맞다라고 제 생각은 그렇습니다. Я считаю, что даже наоборот лучше сказать 3000 учеников. 왜냐하면 굉장히 충격적인 이 메시지에 아멘하고 세례받은 사람들이거든요. Потому что это были люди, которые, послушав проповедь, сказали аминь и получили крещение. 3,000 제자 할 때 3,000에 S를 붙일까요, 안 붙일까요? S 붙여, 안 붙여? Как вы думаете, на английском языке, когда 3000 пишет S, нужно добавлять или не S нужно? 붙이면 안 돼요. 뒤에다가만 붙이면 돼. Нельзя добавлять здесь S, нужно назад, где ученики, там добавлять 여러분, S. 3,000명의 제자가 일어났어요. Произошли дела 3000 учеников. 자, 그리고 이제 이 그 아주 중요한 우리가 잘 알고 있는 안진뱅이 거지 이 사건. И мы как хорошо знаем о того человека хромым, который попрощанничал. 자, 이 안진뱅이 사건 너무너무 유명하잖아요. Это событие, оно очень известное. 최초로 현장에서 그리스도 복음이 선포된 사건. И впервые, получается, на местах, где провозгласилось, получается, слово Иисуса Христа. 자, 중요한 걸 얘기하고 있습니다. Тут говорится о очень важном. 베드로가 이제는 이 갈보리산, 감람산, 마가다라방 이 흐름 속에 있단 말이에요. А теперь Петр, получается, находится в течении, получается, горы 네, Самарка, 베드로는 Илионской 그러니까는 горы, и также и потом горы Голгофы.
24 기도를 하고 있는 사람이에요. Это тот человек, который делает молитву 24. 그래서 기도하는 시간에 그랬어요. И говорится поэтому во время молитвы. 어떤 기도냐? Какая молитва? 오후 3시. День 3 часа дня. 제9시 기도 시간에 제9시는 저 유대인의 그 시간 개념이거든요. В 9 час это говорится, получается, с еврейского там 지금으로 времени. 따지면은 오후 3시. Если в час в данный момент сказать, это есть день, получается, 15 часов дня. 베드로가 안진뱅이를 일으켰다가 중요한 게 아니고 베드로는 기도 24를 누리고 있었다. Не важно то, что Петр сделал так, чтобы хромой ходил, а то, что Петр делал молитву 24, это важно. 은과 금은 나에게 없다. Серебра и золота нет у меня, 그러나 내가 갖고 있는 게 있다. но есть то, что я имею. 내가 갖고 있는 거 그걸 가지고 내가 너에게 주겠다 그랬어요. Что имею, то и дам тебе, говорится. 여러분, 요게 우리의 이 그 복음을 전하는 근거가 될 수 있습니다. Это может быть свидетельство того, то, что мы когда передаем благую весть с вами. 많이 갖고 있어도 나는 없다라고 인정하는 게 중요한 거예요. Даже если много что-то я имею, очень важно также принять и осознать, что я ничего не имею. 진짜로 아무것도 없다고 기죽지 않는 게 중요한 거예요. И даже если действительно у вас ничего нет, не падайте духом. 내가 뭔가가 있든지 없든지 중요하지 않아요. Не важно, что у меня есть что-то или нет. 나에게 진짜 있는 게 그리스도냐 아니냐 이게 이제 중요한 거예요. Важное самое то, что действительно ли есть настоящий Христос во мне или нет. 그래서 여기에서 예수 그리스도 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 이제 선포를 하잖아요. И поэтому здесь он провозглашение делает именем Иисуса Христа Назарея. 그랬더니 이제는 5천 제자가 일어났어요. И потом происходит, получается, движение действия 5000 учеников. 여기 4장 4절에 보니까 5천 제자가 이제 일어났어요. 남자의 수가 그것도 남자만 5천이 더하더라 그랬어요. И поэтому Деяние 4:4 говорится, что число мужчин увеличилось, 자, умножилось на 지금 5000. 안진뱅이를 치유했단 말이에요. Получается, исцелили хромого. 근데 치유가 아니고 구원이다 이렇게 얘기하고 있어요. Но тут говорится, не исцеление это было спасение. 이 안진뱅이가 어떻게 구원을 받았느냐라고 물어본다면은 너희 이스라엘은 반드시 알아야 된다. Как получила это исцеление, не исцеление, а получается, как получил он спасение. 그러면서 유일한 구원의 메시지 이걸 합니다. И единственное, получается, послание спасения было провозглашено. 우리가 잘 아는 사도행전 4장 12절 천하인간의 구원을 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없다. Это есть, ибо нет другого имени под небом данного человека, который принадлежал бы нам спастись. Деяние 그러면서 4:12. 사도행전 4장 19절 20절에서 얼마나 담대한지 몰라요. И посмотрите, насколько смелости было в Деянии 4:19-20. 우리는 말을 하지 않을 수가 없다. Мы не можем не говорить. 문법 옛날 제가 문법 중학교 때 외울 때 cannot help ing 많이 들어보셨죠? Английский язык, когда учили, там cannot help, ing так учили. have no choice but 동사원형. Have no choice, и потом глагол. 그 굉장히 많이 쓰는 거예요, 이거는요. То, что очень много используют в английском 나는 языке. 뭐 하지 않을 수가 없다. Я не могу не делать что-то. cannot help ing 외우세요. Так постоянно использовали. have no choice but 동사원형. Не могу использовать, и потом говорится что-то. 지금 베드로가 쓴 거예요, 지금 직접. Вот Петр сам даже использовал. Вот 우리는 смотрите. 보고 들은 것을 말하지 않을 수 없다. Мы не можем не говорить того, что видели и слышали. 보고 and 들은 것. Что видели и слышали. 말을 할 수밖에 없는 거예요. Не могут не 뭐 говорить 시켜서 об 하는 게 этом. 아니고. Не потому, что кто-то их просил. 자, 이렇게 될 때 이것이
만남의 축복으로 이어져요. И это происходит в дела, получается, благословение встреч. 같은 시간에 베드로하고 고넬료가 같은 시간에 이제 기도를 합니다. В одинаковое время Петр и Корнилий, они молились. 여러분 앞으로 이런 일 여러분들 많이 체험하실 거예요. Вот такие дела в дальнейшем вы будете очень много испытывать. 늘 기도 24 가운데 있는 사람들 있죠. Те люди, которые постоянно находятся в молитве 24. 그리고 내가 기도 24 가운데 있죠. И я, например, нахожусь в молитве 24. 그럼 이 두 사람이 동시에 기도하는 일이 일어나는 걸 많이 체험할 겁니다. И вы будете очень много испытывать того, что одновременно вместе, вот когда 그래서 молитесь. 동시에 연락이 돼. Одновременно, например, вместе можете созваниваться. 전혀 계획이 없는데 만남이 이루어져요. Или вообще не было никаких планов это, но потом встреча образуется. 제가 한 3주 전쯤에 어떤 메시지를 들었어요. 3 недели тому назад я услышал такое послание. 굉장히 은혜를 받았어요. Очень получил благодать. 너무나 진짜 복음 확실하더라고요. Благая весть конкретно. 그래서 이 사람 한번 만나야 되겠다 생각했어요. Я подумала, что нужно этого человека встретить. 홍콩에서 만났어요. Я встретила этого человека в Гонконге. 길 가는데 인사하더라고. Я проходил мимо, и он поздоровался. 딱 보니까는 근데 길거리에서 만났기 때문에 저한테 인사를 하길래 나도 그냥 인사하고 그냥 이제 밥 먹으러 가는 길이었거든요. 그렇게 했어요. И получается, мы шли, чтобы покушать, и он на пути поздоровался, и я поздоровался тоже. 분명히 내가 아는 사람인데 누군가. Но я его сразу не вспомнила, я такой думал, что я его знаю где-то, а кто же? 생각이 바로 났어요. А потом вспомнил. 휴대폰에 내가 들었던 메시지 영상을 딱 봤어. Это то послание, которое я слышал, получается, через 그 사람이 그 сотовый 사람이요. телефон. И это был тот человек. 그래갖고 이제 홍콩 집회에서 야, 내가 당신 메시지 듣고 은혜 받았다 그랬어요. Я сказала ему в Гонконге то, что я слушал твою проповедь и получил большую благодать. 이분이 뭐라 그러느냐? И он, знаете, что сказал? 목사님은 저의 생명의 은인이십니다. Пастор, вы для меня являетесь человеком, который мою жизнь спасли. 어렸을 때부터 저는 허 목사님 메시지를 듣고 자랐습니다. Я с детства слышал ваше послание и слушал. 아버지가 이제 목사님인데 은퇴하셨어. Пастор, его отец, получается, тоже пастор, но он уже, получается, так как 이분이 старый, из-за этого ушел 후임으로 с 이제 담임 поста. 목사가 된 거예요. И он, получается, занял его пост. 되게 신기하지 않아요? Очень интересно, да? 그래서 이제 만나기로 했어요. Потом мы решили встретиться. 연락이 오겠죠. И он когда-нибудь, наверное, напишет. 근데 мне. 이분 메시지에 왜 내가 은혜 받았느냐? Но почему я получил благодать через его послание? 내가 이제 그 집회에서 얘기했어요. 선교사님 나하고 마인드가 비슷하다. Я сказал, вот миссионер, ваше мышление, мое мышление, оно очень 제가 볼 чем-то 때 이 사람은 похоже. 어느 정도 기도 24를 하고 있는 사람이야. Мне кажется, это человек, который делает молитву 24. 이 사람은 그야말로 요게 조금 되는 사람, 네가 나하고 좀 통하는 사람이야. Это тот человек, который есть у нас взаимопонимание, отношения с вот этим вместе. 자세한 얘기는 다음에 얘기할 겁니다. А более подробно я в 이제 следующий 어떻게 раз вам 진행되는지 скажу. 이제 보면서 얘기할 거예요. Смотря как это будет происходить, я вам дальше расскажу потом. 여러분 고넬료하고 베드로의 만남은요. 지금 아직 안디옥교회가 탄생하기 이전이거든요. Встреча с Петром и Корнилией, это, получается, произошло до того, как произошла церковь Антиохия. 근데 이방 선교에 대한 서막이 여기서부터 미리 열리는 거예요. Но тут уже они начинают видеть, получается, миссионерство. 이 사람이 로마의 이 고넬료 우리가 잘 아는 것처럼 로마의 이제 백부장이란 말이에요. 이 백부장 그러면은 이 그 신하가 100명이 있다는 뜻이에요. Сотник Корнилий, это означает то, что у него было также много разных помощников, слуг. 이탈리아 군대의 이제 백부장 이렇게 돼 있어요. Получается, он же является сотник Корнилий. 그리고 이제 초청을 하죠. И, получается, приглашает. 고넬료 집에서 여기에서 베드로가 메시지를 합니다. И Петр, получается, у дома Корнилия передает послание. 그러면서 이제 베드로는 굉장히 중요한 메시지를 해요. И тут в доме Корнилия Петр говорит очень важное послание. 예수가 마귀에게 눌린 자를 고치셨다. Иисус вылечил того, который был подавлен дьяволом. 베드로는 벌써 이제 현장이 어떤 상태인지를 잘 알고 있는 거예요. Петр уже знал в это время, какие места действия сейчас находятся люди. 자, 이때 이제 계속해서 이제 이 사람들이 이제 복음을 증거하면서
이방인들이 막 돌아오잖아요. И потом, проповедуя, получается, могут множество людей из разных стран. 그리고 이방인에게 이제 할례를 베풀기도 하고 세례를 주기도 하고요. Также язычники также приходили, и также, получается, крещение 그러다 было. 보니까 유대인들이 자꾸만 이게 논쟁이 되는 거예요. И поэтому потом начинают они между иудеями, получается, не очень хороший 그리고 конфликт. 이제 예루살렘 총회가 열리게 됩니다. И потом, получается, начиная там уже решать, как это быть в 이때 дальнейшем. 베드로가 얘기하는 거예요. И Петр говорит тогда, 하나님의 소원과 뜻이 바로 이방인에게 있다. Божье желание и воля есть в язычниках. 자, 베드로가 어부 생활을 할 때 우리 주님 앞에 픽업이 됐어요. Когда он ловил рыб, Петр, тогда Господь призвал его. 그리고 콜링을 받습니다. И он получил призвание. 그 베드로가 이제는 사도행전 전반부의 이제 리더가 됩니다. И потом можно увидеть, этот же Петр становится лидером, получается, всего этого 이제 римского. 본격적으로 안디옥 교회를 통해서 진행될 이방 선교에 대한 기초를 다 닦아놔요. Римской церкви. И получается, потом он все это, получается, уже прочистил, скажем так, дорогу 그리고 그 вперед. 바톤이 이제 안디옥 교회로 И 넘어가죠. этот батон передается, получается, в 그래서 антиохийскую 이제 이 церковь. 사도행전 12장까지 베드로가 활동을 합니다. И до Деяния 12 главы Петр, получается, 그리고 там. 이제 사도행전 11장부터는 이제 안디옥 교회가 탄생하면서 바울 중심으로 이제 로마 복음화가 이제 진행이 되어지죠. Действует из Деяния 11 главы, получается, происходит антиохийская церковь, и потом уже это продолжает путь Павел. 이 베드로가 여러 가지로 연약하고 실수도 많이 했지만은요, 제대로 보호자의 축복을 누렸던 사람이에요. Петр, хоть и он был, может быть, слабым человеком, немощным, так скажем, но он конкретно наслаждался, получается, благовестием конкретно. 우리도 그렇게 하면 됩니다. И нам достаточно так делать. 오늘 이 말씀 그대로 여러분들에게 응답이 되시기를 Я 바랍니다. желаю это слово, чтобы у вас было ответом. 하나님, 우리는 하나님 앞에 너무나 부끄러운 게 많이 있습니다. Бог, очень много таких вещей, которые мы стыдимся перед 우리는 тобой. 너무나 연약합니다. Мы очень немощны перед тобой. 우리는 너무나 할 수 없는 게 У 많습니다. нас очень много того, что мы не можем сделать. 오직 하나님만이 나의 도움이신 것을 고백합니다. Я исповедую, что только Господь, Ты являешься моим помощью. 하나님의 은혜만이 나에게 필요합니다. Только благодать Твоя мне нужна. 나 자신의 것을 완전 내려놓게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я совершенно все бросил свое. 하나님의 것으로만 충만하기를 원합니다. Я желаю быть переполненным только Твоими вещами. 이 일을 위해서 오직과 집중의 응답을 받게 해 주시옵소서. И ради этого сделай так, чтобы я получил ответ единства только и сосредоточенный на Тебе. 베드로와 같이 우리 주님 앞에 쓰임 받게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я был использован как Петр перед Господом. 나에게 25시의 일이 일어나게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы произошли дела 25 часов в моей жизни. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.